Приветствую вас, дорогие друзья, подписчики и гости канала Таро Оракул. Сегодня мы с вами будем работать на Таро Черного Гримуара, на Таро Некромиконы. Мы будем работать с силами природы, силами стихий, огня, воды, ветра и земли. Мы узнаем то, что сейчас происходит в вашей жизни, какие советы, какие предупреждения не хотели бы вам дать. Я напоминаю о том, что это общее гадание прорицания, но проигрывается от 60 до 80% случаев. Так. Силы стихии огня. Силы стихии огня к вам вызываю. Покажите, что происходит в жизни человека, который будет смотреть этот расклад. Здесь эта информация, она чем-то схожа с информацией от темных сил, который расклад был не так давно. Силы стихии огня, они говорят о том, что за вами наблюдают. Есть те люди, которые хотят урвать ваш денежный канал, которые вам завидуют, которые бы хотели бы забрать себе ваши энергии, денег. Они себя постоянно с вами сравнивают. Они думают, что у вас есть такого, что у вас деньги, финансы, здоровье, карьера, а у них нет. Они думают о том, что вы занимаетесь черной магией или у вас даже договор с темными силами. Но на самом деле они запутались, они не знают периодически, что о вас думать. Они хотели бы быть такими уже успешными, как вы, пытаются вам в чем-то подражать. Но на самом деле все ваши финансы – это заслуга вас, вашего большого труда, то, что вы ночами порой не спите, вы из кожи вон лезете для того, чтобы у вас все хорошо было в финансах и в здоровье. Но это то, что они не видят. Совет, который хотят дать вам, стихии огня, говорят так: усиливай свою энергетику, для того, чтобы в твою энергетику никто не мог влезть. И ты всегда будешь выходить сухим из воды. Ты всегда будешь находить выход из любой сложной жизненной ситуации. Они говорят также о том, что мы тебя любим. Мы тебя любим. Ты как феникс, как птица феникс, ты возрождаешься все время из пепла. Ты маг. Мы знаем, что ты работаешь в магии. Такое послание от стихии огня. Сейчас спросим, что вам хотят передать стихия ветра. Стихия ветра, элементаль ветра. Как вы видите человека, который будет смотреть этот расклад? Королева чаш, шут, по-другому дурак и маг. Они видят то, что ваши эмоции скачут. Они видят, что вы ветреный человек, вы эмоциональный человек. Вы можете начать все с нуля, у вас есть большой опыт. Они говорят о том, что вы не тот, скажем так, вы не показываете себя всецело, открыто. Вы себя не показываете. Вам нет необходимости красоваться как-то перед другими людьми. Мне говорят о том, что вы часто переживаете за свои финансы. Вы часто переживаете за свои финансы. Порой вы находитесь в таких эмоциях, что, образно говоря, жить не хочется, повешенный. Вы скучаете, вы не знаете, что вам делать. Вам хочется выйти, вам хочется найти выход, вам хочется, чтобы нашелся выход из жизненных передряг. Вы понимаете о том, что есть завистники в вашей жизни на ваши финансы.
И вы несколько раз к вам приходила информация о том, что вам хотят помочь, вам что-то хотят подарить, кратник на вас поставить через предмет. И вы понимаете все это, вы эту информацию, эту ситуацию в свою жизнь не допускаете. Вы храните, вы прислушаетесь к своей интуиции, как сохранить свои финансы, как сохранить свое здоровье. Вы посылаете негатив обратно, то есть если к вам идет негативная программа, вы обращаетесь к матери, к земле, к предкам, к своим обращаетесь, чтобы вот эти разрушительные программы, они вас не достигли. Вы очень много трудитесь, у вас есть фамильяр, у вас есть защитники, которые все время находятся рядом с вами. Они защищают вас, защищают вашу семью, защищают ваше богатство, ваше здоровье. Кому-то помогают силы разрушения. Здесь элементали ветра говорят о том, что вам нужно побывать на могилах своих предков по возможности. Они также говорят о том, что высшие силы вас видят, вас ценят, тот вклад, тот труд, который вы вносите в общество. И они не просто благодарят вас за это. Элементали ветра говорят о том, что высшие силы вас за это награждают новой работой, здоровьем, улучшением своей жизни. Ваши предки, они говорят, они помогают вам выходить из тяжелых жизненных ситуаций. Вам нужно периодически обращаться к высшим силам, чтобы они вели вас по жизни, для того, чтобы они вам помогали. И тогда у вас все будет в жизни хорошо, все будет замечательно. Совет. Любите свою вторую половинку, любите себя, и все у вас будет хорошо. Вот такое вышло послание именно от стихии ветра. Как вы заметили, информация совершенно разная. Вот стихия огня от стихии ветра, она относится к разным сферам жизни. Теперь мы обращаемся к стихии Земли. Мать Земля, стихия Земли, к тебе обращаюсь, помощи твоей прошу. Покажи то, как ты видишь человека, который будет смотреть этот расклад. Смотрите, тут тоже информация совершенно другая. Туз мечей, император, четверка пентаклей. Мать Земля видит о том, что вы меняете свою судьбу. Она говорит о том, что вы тот человек, который, не то чтобы управляет всем родом, но которому род прислушивается, которому род помогает. Также здесь есть информация о том, что Мать Земля говорит о том, что вы хранитель финансов в своей семье и, возможно, даже в своем роду. Здесь также есть информация о том, что вы в контакте с хранителем денег вашего рода. Сейчас информация достаточно интересная и немножко тревожная. Стихия Земли говорит о том, что не растеряйте богатство, те финансы, которые ты долгое время копил. Что может произойти? Но есть завистники, есть люди, которые хотели бы разрушить ваши финансы. Но разрушить даже не столько финансы, сколько вашу семью. Как для кого-то десятка пентаклей все-таки это не семья будет, а большие деньги. Но, скажем так, есть силы, более сильные силы, которые все видят и которые не позволят этому произойти. Вам также помогают ваши предки, роды, которые недавно умерли. Тут идет период 3-5 лет. Вот если у вас есть родственники, которые ушли из жизни в течение этого интервала, 3-5 лет,
Вот они вам достаточно сильно помогают. Высшие силы вас также защищают от оморочек, от плохих мыслей, от затуманивания разума. Вы все время ускользаете от негатива, потому что вы думаете наперед, вы как гроссмейстер в шахматах, вы просчитываете на несколько ходов вперед. Вот благодаря этому вы и императрица, вы королева Пентаклей, и в ваших руках туз Пентаклей. Да, есть, конечно, люди, которые хотели бы его отхватить себе, вашу удачу, но вы тот человек, который всего в жизни добивается сам, тот человек, на которого равняются другие, тот человек, к которому обращаются за помощью. Совет такой: вам могут что-то подарить, то есть есть информация похожая, те, что говорили другие стихии. Вам что-то могут подарить, и вы будете думать. Подарить могут связанные с деньгами, но на самом деле это не просто деньги, это крадник, денежный крадник. Нельзя его брать. То есть если вам кто-то будет предлагать финансовую помощь, не стоит ее принимать. Вы можете потерять удачу. Вам нужно обращаться к высшим силам для того, чтобы они впредь вас вели, для того, чтобы они впредь вам помогали. И тогда в вашей жизни будет очень сильный перелом. Вот карьера пойдет в рост. Сама жизнь начнет разворачивать свой клубок. То есть запутанные жизненные ситуации, они начнут уходить. Вы освободитесь от той конкуренции, от того негатива, который вас периодически пытаются делать. У вас есть договор с миром мертвых. Ну, тут больше проигрывается род. То есть ваш род, он вас защищает, он вам помогает. Также не забывайте куда-то обращаться к эгрегориальным силам. Для того, чтобы они питали вас, охраняли и поддерживали. И тогда у вас в семье, у вас лично все будет хорошо. У вас карьера пойдет в рост, у вас финансы все наладится. Вы будете очень счастливым человеком. И ваша вторая половинка также. Здесь идет информация о том, что вам нужно позаботиться о здоровье своей второй половинки. Помочь в восстановлении здоровья. Это то, что нужно будет сделать. Вот такой вышел расклад от стихии Земли. И мы переходим к последней стихии. Четвертый, мои дорогие. Это, как вы уже догадались, это стихия воды. Стихия воды. Что элементали воды хотят вам передать в начале, как они вас видят. Как они вас видят. Но они видят то, что вы восстанавливаете свое здоровье, вы восстанавливаете свои финансы. У вас был некий финансовый, возможно, кризис не только в финансах, но и в здоровье был. Вы берете себя в руки, вы понимаете о том, что нельзя надеяться на других. Если надеяться на других, то рано или поздно это придет к разрушению. То есть это придет к тому, что в нужный момент человек вам просто не поможет. Вы это прекрасно понимаете. Элементали воды говорят о том, что темные силы вас защищают. Или же это могут быть более древние силы, которые вас защищают. Идет процесс восстановления вашей семьи, восстановления ваших финансов, вашего благополучия по справедливости. Вы это заслужили. Опять же идет информация о том, что вас поддерживает ваша вторая половинка. Есть люди в вашем окружении, которые вас любят, которые вас поддерживают. Вы сейчас проходите через процесс восстановления своих финансов, через восстановление своего здоровья. Вы исцеляетесь.
кто-то в ближайшее время найдет новую работу, если он сам этого захочет. Если вы будете искать, вы найдете новую работу. В вашей жизни происходит трансформация. Вы постепенно выходите из какой-то ловушки, из какого-то тупика, в котором длительное время вы находились. Высшие силы, они вас поддерживают, они дают вам жизненную энергию, они помогают вам строить планы и двигаться вперед. Вы освобождаетесь из некой конкуренции, из некой нестабильности, от тех людей, скажем так, вы уходите, освобождаетесь, которые вам несли зло. Было тяжело, но вы справились, или же вы справляетесь, вы восстанавливаете свои финансы, вы берете под контроль собственную судьбу жизни. К вам сейчас обращается здесь через стихию воды прародитель вашего рода, опять же говорит о том, что вам нужно съездить на кладбище. Вам нужно съездить на кладбище к своим родственникам. Скорее всего, это ваш отец. То есть к своему отцу или к своему дедушке. Это тот человек, который долгое время жил один, или же это тот человек, ваш родственник, с которым вы долгое время не виделись, но он умер уже. Под конец стихия воды говорит о том, что все в ваших руках, ваша фортуна, ваша удача зависит от ваших планов. Нужно отпустить то, что у вас не получается поначалу сделать. Возможно, вы слишком сильно упорствуете, и поэтому вы можете больше натворить бед. То есть вы можете надорвать свое здоровье. Нужно ослабить свою хватку для того, чтобы набраться новых сил. Под конец, что они вам хотят сказать? Они говорят о том, что высшие силы вас любят, они вас поддерживают, они открывают для вас новые возможности. И под конец также стихия воды говорит о том, что тот человек, который на вас, опять же, в этот момент магичил, старался на ваш разум как-то повлиять, вы отсекли это влияние обратно на того человека, вы послали бумеранг, или же высшие силы за вас послали бумеранг. Теперь этот человек сам будет искать выход из своих жизненных ситуаций. То есть он хотел вам сделать, чтобы вы были в поиске, а в итоге получилось так, что он сам попал в эту ловушку. Высшие силы вам говорят о том, что вам нужно сделать пожертвование. Вам нужно сделать пожертвование, вы можете по иерофанту сделать пожертвование, дорогие мои, в храм, либо другую форму пожертвования. Выбирайте сами, мои дорогие. И также в конце силы воды, стихии воды говорят о том, что не сидите сиднем и не думайте о том, где взять кредит. Но это, опять же, информация не для всех. Не стоит его брать, не стоит. Хотя вот вы можете думать, что оно вам поможет. Да, можете думать, что оно вам поможет, но на самом деле будет больше проблем, нежели радость от получения кредита. Благодарю все 4 стихии: ветер, вода, огонь и земля. Благодарю вас, мои дорогие, за лайки, комментарии, за просмотры, за донейшн, за помощь в развитии канала, мои дорогие. До новых встреч. Пока-пока.